Много лет ее мучил аллергический кашель, а ей неправильно поставили диагноз. Даже вырезали часть щитовидной железы. Послушайте, что она сама рассказывает о себе. На постоянной основе еще не ела, что вот здесь давали, и Лиля меня угостила. Это были в основном гидролитин, омега, еще какие-то старые технологии, но я их еще даже не все съела, их экономлю для съемок. Но вы знаете, у меня прошел кашель многолетний, аллергический, который был такой тяжелый, с такой мокротой. Когда я ходила в больницу с этим кашлем, мне полщитовидки вырезали, сказали, что там узел, из этого мокрота не выходит, из этого этот кашель. Вот сейчас вырежем вот это. То есть вы хотите сказать, что у вас прошел многолетний кашель? Да, то есть это был не от щитовидки, это был вот аллергический кашель, как я думала, потому что он остался. А вы что принимались? Это сейчас кашель какой-то пришел или что? Он у меня был очень много лет. А чаще всего я принимала омегу и гидролитин. Давали здесь пробовать, и Лиля угощала меня продуктами. Вот, Видите, я знаю, как угощает. Она пачками, упаковками угощает, да? Вот, в основном это были омега и гидролитин. Я вас благодарю.